Сегодня иду на подводную охоту в Валенсии, и вот что там будет. Ну что, привет, чуваки. Я продолжаю работать над видео о выборе ружья для подводной охоты на море и в океане. Должно быть очень хорошее видео, очень информативное. Такой ультимативный гайд со всеми тонкостями и аспектами выбора ружья. Ну и заходите просто так на канал, смотрите, что у меня уже там есть, и будет еще очень много всего. Я бывает натыкаюсь на видео в интернете, в которых палка плавает по морю и убивает рыб. И мне так странно это видеть. Я понимаю, что я так не хочу. Я понимаю, что все кружится вокруг людей, вокруг личностей. А бездушная палка, убивающая рыб, мне кажется, это неинтересно. Поэтому привет, меня зовут Андрей. Я много лет занимался музыкой, современным искусством, а сейчас занимаюсь подводной охотой. Мне 22 года. Ну и все. Вот такой эксперимент. Я, казалось бы, ничего не сказал, но мне кажется, что это должно изменить ощущение от подводной части. И вот мне было бы очень интересно послушать ваши ощущения. Что это меняет? Я там 3 слова сказал о том, кто я, но мне кажется, должно быть совсем по-другому. Особенно вопрос к новым зрителям, которые еще не видели другие видео. Ну все, а теперь на охоту. Вот туда. Чтобы было понятно, где это происходит, это самый главный пляж Валенсии, внешняя стенка яхт-клуба. Все как обычно, стараюсь сначала тихо и медленно обследовать пространство в камнях. Вижу хорошего дорадо, стреляю по нему. Снимаю очень зрелищное видео поверхности воды. Дорадо был далековато. Я начинаю перезаряжать свое ружье и замечаю хорошего луфаря вдалеке. Я сразу же перехожу к резинкам, чтобы его догнать. Луфарь очень любопытная рыба, поэтому это могло бы сработать, если бы я не вел себя так дерганно. Кефали горы, никакая замануха и не нужна. Ну и на контрасте с другой прикольной рыбой, конечно, уже невозможно кушать эту кефаль. Тут в Испании ее почти никто не ест. Это мой первый нырок за этот день, я решил полежать на дне, постучать по камешкам, подождать кого-то. Мое подсознание начинает складывать все водное, прозрачность воды, время суток, погоду, и мне становится понятно, что на дне сегодня делать нечего. Надо всплывать и идти по поверхности. Просто быть тихим и искать зверей там. Если честно, увидев того первого луфаря, мне уже стало понятно, что этот день будет хорош. Не гигант, но 1,5 приема пищи. Мой любимый сырой луфарь. Кого интересует рецепт, его можно найти в самом конце видео про цены на снаряжение для подводной охоты. Охотясь на луфаря, главное не дергаться. Чаще всего он даст время на хороший выстрел, если не успеть его испугать. А в этом отрезке я показываю секретную технику, как самостоятельно стать заманухой. Все, что нужно сделать, это не тыкать своим ружьем в кефаль, и она сама придет к тебе подружиться. В подобные дни я стараюсь идти поближе к камням и по возможности за ними прятаться, выползать из-за них. Проходит небольшая стайка кефали по правую руку. И... барракуда. Я, если честно, целился сразу в 2, хотел пробить их одним выстрелом, но что-то не сложилось. Попал только по одной. Всегда, когда подтягиваю к себе барракуду, немножко волнуюсь.
потому что у меня бывало пару ситуаций еще на Тенерифе, когда они поворачивались и с открытым ртом летели мне прямо в лицо, защищая свою жизнь. Да, зубы у них, конечно, капец какие. Острые-острые. Как обычно, умертвляю и обескровливаю. Умертвляю, чтобы умертвить, а обескровливаю, чтобы мясо лучше сохранялось. Очень много жизни сегодня под водой. Демонстрирую мастерство ковбоя. Вообще любопытно, это совсем другой формат охоты. Когда сразу после того, как ты видишь рыбу, она начинает от тебя убегать, и у тебя остается совсем немного времени, чтобы сделать выстрел. Обычно подводные охотники стараются этого избежать, например, находясь в залежке на дне. Тогда рыба проходит мимо и не видит в тебе угрозы. И у тебя больше времени, чтобы прицелиться и так далее. Но, как видно, сегодня это не актуально. Сегодня мы играем в ковбоев. Я понимал, что где-то должна быть вторая стая барракуд, и по-хорошему мне просто повезло с той первой стаей, что они вышли так близко ко мне. И поэтому я решил поднырнуть и подождать их на, где-то посередине, на камне. То есть не в самом дне, там где все очень мутное, а посерединке. Немножко постучал, и теперь нужно расслабиться. Все зависит от меня. Чем больше времени я проведу под водой, тем больше шанс, что на меня выйдет клевая рыба. И вот она, ковбойская нетерпячка. Как только я сделал выстрел, справа от меня вышла большая стая барракуды. Если бы я подождал еще просто 1 секунду, то они бы оказались прямо передо мной. Сразу же после этой ситуации я всплываю, заряжаю ружье и вижу еще одного. Ну да ладно, видимо, та оплошность. Это просто был мой специфический путь к этому лофарю. Это я так себя все время утешаю после своих ковбойских выходок.